Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы опять на кухне, и я собралась сделать салат на зиму под названием «Восторг». Это я, значит, посмотрела в тетрадке. У меня там есть записи, старые записи разных салатов. Вот нашла и хочу вот сегодня приготовить. В интернете, конечно, есть такой же салат, но под разными названиями. У кого как называется. Но у меня этот салат называется «Восторг». Значит, я беру сегодня помидоры. У меня 2,5 килограмма помидоров. Таких красненьких, кругленьких помидоров. Огурцы. Огурцы килограмм. Перец 800 грамм. Лук полкилограмма. И чеснок. Ну, чеснок можно положить целую головку, но я взяла не полную, конечно. Не очень люблю, когда слишком много чеснока. Ну и также зелень, укроп и петрушка здесь у меня. 80 грамм, по 40 грамм оба. Вот, режем, значит, сначала помидоры. Помидоры режем дольками. Ну, друзья, поздравляю еще я с вами. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте всем. Да, сегодня снова заготовки. Вот, я не знаю, когда я смогу это видео выложить. На Дзене оно, конечно, раньше выйдет, а вот на Ютубе по мере возможности, как получится загрузить. Маша очень часто, у нее, знаете, у нее есть тетрадка со старыми рецептами. Эта тетрадка как будто войну прошла. Она уже, я сегодня видел эту тетрадку, ну действительно, там уже и надписи стерлись. Ну, действительно, как будто 40-х годов тетрадка. Она старая такая. Ну, наверное, лет 30-то тетрадки точно есть, да ведь? Когда, наверное, вместе стали жить? Так, значит, там у меня сначала эта тетрадка выпечки. Когда у нас в школе... Домоводством занимались, да? Да, учились в школе еще. Там в старших классах нас учили, было домоводство. Вот эта тетрадь все еще у меня есть. Вот что мы там готовили, какие рецепты. Это все я туда записывала. И эта тетрадка все еще со мной. И плюс там потом, сейчас уже получается, сколько лет уже, всякие рецепты, на листочках, конечно. Добавляешь, да? Такая толстенькая. Я увидел сегодня Машину тетрадь. Это действительно раритет какой-то для меня. Я удивился. Ну, что, за это только похвалить можно человека. Ну ладно, сейчас я покажу кусочки, на какие кусочки режет Маша, на какие дольки томаты. И потом выключись. Не весь процесс же это все снимать. И так уже затянули опять. Режем помидоры. Ну, такие части. Такие дольки получаются, да? Да. Ну я вот спросил у Машу, почему я говорю, грунтовые нельзя. Говорит, для этого салата не нужно грунтовые. Именно чтобы был сок. А грунтовые, они все-таки мясистые такие, если я правильно объяснил, Маша, да? Вот. Мне грунтовые нравятся, когда их протираешь там Блендером, да? блендером, да, для этого. Ну и в собственном соку грунтовые как раз. Да. Когда консервируешь вот собственном для соку. вот этого салата нужно именно вот такой сорт помидоров. А свои томаты, друзья, мы едим в свежем виде. Томаты у меня еще зеленые. Надо вот снимать, конечно. Там очень тяжело висят на этих прям на ветках. На ветки да. сгибаются, да? Да. Те, которые уже посветлее, помидоры надо бы уже снять. Вот. Пусть дома уже краснеют. Вот. Но это мы их сами кушаем. Ой, очень вкусно. Вообще свои томаты сладкие такие. Там сорт карамелька. Это вот два сорта. Черри. Помидоров у нас два сорта. Которые желтенькие, это карамелька. А которые красненькие, это другой сорт. Вот Сережа в прошлый раз он сказал, что оба карамельки. Оба разные. Одна карамелька, второй другой сорт. Не знаешь какой, да? Не знаю, какой сорт. Вот нужно посмотреть. Но помидоры черри, да. Ладно, друзья, режем наши томаты, а мы немножко выключимся. Вот сколько еще нарезки Маше надо делать. Сергей Иванович, помогай Маше.
болтовней. Ты слышишь, нет, Сергей Иванович? Помогай Маше. Молчит Сергей Иванович, как партизан. Помидоры закончили резать. А сейчас начнем огурцы. Огурцы вот так кружочками буду резать. Ну, тоже вкратце покажу, на какие колечки. Ну, колечки они в Африке колечки. Вот такие колечки. И прямо сразу к помидорам отправляет Маша наши огурцы. Огурцов в этом году тоже предостаточное количество урожая. Много. И в свежем виде очень много кушали, и салаты Маша делает. И, ну, короче говоря, хороший урожай в этот год. И это такое благодатное выдалось. И огурцы еще растут, и растут, и растут, и Огурцы, растут. да. Огурцы еще в теплице есть. Так, огурцы порезали. Сейчас будем резать лук. Может, лук это самый конец. Ты же плакать будешь, Маша. Ты плакать будешь, а мне будет жалко. Как ты Режем хочешь. полукольцами. Так, смотрим. У меня здесь, значит, красный такой лук и 2 сорта лука. Ну, лук свой, перец свой, огурцы свои, чеснок свой, помидоры из магазина. Как уже говорил, свои только кушаем. Помидоры еще не красные. Но что краснее, то мы кушаем. Сразу быстренько. Тонкими полукольцами режем лук. Есть доска для это самое шинковка у нас. Маша этим не пользуется почему-то. Так-то, когда картошку надо на ломтики, на кольца, на слайсы делать, она делает, а почему-то вот на салаты не хочет пользоваться. Так очень удобно, эта доска вообще удобная. Короче, друзья, режем лук и немножко плачем. Чуть-чуть плачем. Пока не плачем. Не плачешь? Лук заставит. Маша поплакала, выплакалась. Так, лук у меня готов. Сейчас режем Лук чеснок. закончили. Сейчас режем чеснок. А теперь начнем перец готовить, резать. Перец режем поперек. Ну, вот такие у меня получается. Соломка поперек, если назвать соломкой поперек. Не вдоль, а поперек. Таз наполняется, друзья, таз уже не вмещается, я не знаю, перемешать сможем, нет, потом. Есть салат такой. Гора получилась. Тазик маленький, Маша. Так, у нас остался укроп и петрушка. Это тоже будем сейчас резать. А ты петрушку замораживала? Нет, в этот год. Сейчас еще на огороде, да? Немножко замораживай. И как там, что делают? Замораживают, наверное, его, да? Или солят, или что делают? Петрушка, она красивая, так-то в салат так давайте. Угу. Вот и сейчас положим это в салат тоже. Ну, я имел в виду, когда это салаты делают, там сверху украшают петрушкой. И это тоже все сюда. Потом это нужно все размешать. Наверное, придется перетарить куда-нибудь. Найдем, Маша, не бойся. Тазик-то дома точно найдем. А салат вот он такой. Ешь не хочу. Нашли тазик подручнее такой. Квадратный. Маша говорит, что он побольше. Что-то я сомневаюсь, что он больше, Маша.
потому что он пошире. Может сразу потихоньку перемешивать? О. Ну да, точно он побольше. Ну чуточку еще побольше немного. Он пошире. Это же вот в самый раз. Сюда я сейчас добавляю соль. 2 столовые ложки соли. Здесь сахар 5 чайных ложек. И масло растительное 150 миллилитров. И все это перемешаем. И это должно у нас потом постоять хоть бы 1 час. Салат сок выделит. И потом уже будем перекладывать в банки. Ну перемешивать так нормально надо. Чтобы это все перемешалось, что соль, сахар, чтобы все распределилось поровну. Наверное, даже после того, как сок выделится, тоже надо перемешать, да? Чтобы все смешалось еще раз. Размешиваю деревянной ложкой. Такая деревянная ложка есть. Очень удобная. Ну, вроде как все размешали. А теперь пусть у нас постоит. Час, да? Час. Ну, через полчаса опять размешаю. И пока будет стоять вот часок, пусть постоит. Ну, больше часу прошло. Даже, наверное, 1,5 прошло времени. Да. Сока тут очень много, аж слышно, наверное, там, как Маша перемешивает. Так, банки в это время я стерилизовала. Вот, сейчас будем все это класть в банки. Желательно, друзья, это тоже там снизу сок. Сок тоже накладывать. Если соком. Сначала это все раскладываем по банкам, а после уже будем разливать оставшийся сок. Вон сколько там сока. Видите, друзья? Это потом Маша будет распределять в каждой баночке. Там ровненько, да? Полную банку. Баночки разложены. У нас получилось 5 баночек. На каждую литровую банку кладу чайную ложку уксуса 9%. Ставлю крышки. Ну просто вот Маша накрывает крышками, не завинчивает, не закручивает. Наши баночки в кастрюле с момента закипания будем кипятить 35 минут. Время прошло, вытаскиваем банки наши. Осторожненько только главное в этом деле. Вот такой наш салатик. Сверху все наполнено соком вот этим. Вот. Ну и закручиваем. У нас, как всегда, банки от старых консерваций. В нашу кастрюлю 3 банки всего влезает, и приходится вот подолго ждать потом. Вот. Вторая баночка такая, салатик, тоже наполненный соком. Ну, Маша сказала, что после вот такой варки или что ли, крышку не надо открывать никогда. Хоть она и не плотно закручена, все равно открывать не надо, сразу надо закручивать. Ну вот эти 3 баночки готовы, сейчас вот эти 2 пойдут у нас даже кипяток. Осторожненько. Помните, мы как тоже снимали как раз, и у нас одна банка лопнула, огурцы делали. Помнишь, Маша? И Маша меня отругала, говорит, ни разу еще такого не было. Ты начал снимать, и банка лопнула.
Но это снова ждать уже, потом снова как бы 35 минут, и я не хочу ждать, Маша. Заканчивать будем этот ролик. Мы банки потом перевернем, да ведь? Да. И укутаем одеялом. Мгм. Вот. И так будет потом храниться до утра у нас. Вот такой салатик. Красивый, в баночках. Называется, Маша сказала, восторг. Ну, надеюсь, все будет... Восторг. Все будем в восторге, когда будем зимними вечерами угощаться и зимними днями угощаться таким летним салатом. Огурцы, помидоры, лук и все такое. Что там еще есть, то я забыл уже. На этом наше видео мы заканчиваем. До новых встреч на нашем канале. До новых рассветов, друзья. И осень же. Делайте заготовки на зиму. А зимы у нас очень длинные. Так что и заготовки все пригодятся. Всем пока. Пока-пока.